понять, кашель у вашего ребенка остаточный или нет? Сохраняйте инструкцию. Для остаточного кашля характерно нормальное самочувствие вашего ребенка. Кашель не нарушает его сон и не мешает его привычной физической активности днем. Это редкий и не сильный кашель, который возникает чаще всего после сна, физической активности или прогулки. Остаточный кашель не требует лечения, и ребенок с остаточным кашлем не заразен и вполне может посещать детский коллектив. Я Наталья Сливина, практикующий врач-педиатр. Подписывайтесь на мою страничку, у меня очень много полезных рекомендаций для мам и их малышей.